Молодой человек, что вы делаете? Это водник, что ли? Нет. А ну, вот так, что-то пресс у тебя слабоват, дружище. Да, может покажешь, как нормально сделать? Хорошо, тогда лови совет. Комплексное упражнение на пресс. Погнали. А как же комплекс тренировок, бро? Ай, ладно. Комплекс тренировок у меня будет в телеграм-канале. Подпишись.